Меня зовут Олег Дудко, я проживаю в Белоруссии, выступаю я с 1987 года. За это время вся моя душа и, и мысли были в Украине. Ну а теперь уже оно как бы возвращается с, к своим истокам. Самая проблемная артиста, волнение Любого ранга, большого, маленького. Жила зима в избушке Она снежки солила В березовой кадушке Она сучила пряжу А воткала холсты За шершавой стеной Тьма колючая, как шагнешь За порог всюду и ней, А из окон порог синий-синий Потолок ледяной, дверь скрипучая За шершавой стеной тьма колючая как тьма Так вы поворачивайтесь уже! Пригласите кресло на танец тьма тьма и закружите его! Ну хорошо же, ну, ну что? Добрый вечер. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Олег Дудков. Вы знаете, я сейчас, когда слушал песни, я прям почувствовал себя в детстве маленьким, да. Настолько это было прямо из того времени, настолько было аутентично, прямо целостно. Вот, мне кажется, что никто бы лучше вас эту песню не исполнил на сегодняшний день, это точно. Я не беру Эдуарда, как бы, да, это его песня, но кроме него вы лучше, это точно, абсолютно. Спасибо большое. Спасибо, Иван. Ну, мені дуже сподобалося. По тембру, звичайно, це, це відчувають всі і вас зал підтримав. Самі, напевно, що відчули, що все у вас в порядку з цим. Е і ніби й цікаво було, але я не знаю, можливо, це і за пісні, можливо, із репертуару під, ну, підібраного таким чином. Просто мені якось було дуже рівно. Було забагато, як для мене, математики. Все рівно, чітко. Ну, щось не, не взяло, щось таке, що. захотелось... Александр не когда все слишком хорошо. Хоча, да, <с dunno> я обожаю вам успеху, но потому что у вас шикарный тембр, я уверен, что вас будут запрошивать и любые люди на концерты. И на О, уже любят, да. Я, очень, я поздравляю вас. <плав symbolic> <laughs> Мне было мало вас. Много хиля, а мало вас. И, насколько я могу догадаться, у вас... Э, очень много своей практики и мне бы хотелось, чтобы у вас было больше самобытности. этом. ну, не угадал с одного куплета, ладно. Если бы еще хотя бы несколько песен по А куплете, можете ты по новой, заспевай ты просто. Так уже поздно, кнопки уже не нажимаются, нет? Так задоволение, мы же вас любим. Нет, спасибо, конечно, и мы вас тоже. Не забудем, не забудем, вы меня сегодня сделали. А я вас чуть позже сделаю. Очень приятно. <связь> спасибо большое, удачи. Спасибо. Я его боюсь. Встречать. Мне неловко э -э, о чем-то вас спрашивать, потому что вы на таком хорошем мужском взводе и категорически да. не согласны это с мнением наших тренеров, и это правильно. Я, я вас, не, конечно, не согласен. Да, потому что Но аргументы я... не не убедительные. Не убедительные. Для да, для профессионального исполнителя не убедительный. самый убедительный аргумент – это аплодисменты зрительного зала. Они вам хлопали, ну. А четырем людям не понравилось. Это нормально, я ну, считаю, это, процент. Ну... Спасибо, друзья. Спасибо. Я думаю, что голос Украины. Ну, раз не хотят голос Украины, то пускай пеху получат взамен. Да. И пускай также позорно поет Аномарев гимн Украины. Я все равно его спою лучше. В ближайшем будущем. Все, это не со злобы, это факт.